бля! О, бля! Святые Васильки! Sonic Riders! Графика неплоха, но все равно игра полная жесть. Камера пиздец неудобная. Персонажи чересчур блестящие. Пиздец и вывернутое, ровно сделанное управление, которое постоянно заносит персонажа туда. И уровни очень однообразные, у них отвратительный дизайн. Ховерборд очень медленно поворачивает. И Соник, он же может так быстро бегать, что ему не нужен нафиг ховерборд. То же самое, что Сквиртлу дать водяной пистолет. Бег замедляет передвижение. Бег в игре еще хуже, это то же самое, что кататься на льду. Я провалился сквозь пол! Зачем здесь столько персонажей? Все, что нам нужно, ну, нужно было! Это Sonic и Tails, но они тут тоже лажа! Они тут все полный отстой! Их всех нужно поместить в лодку! И упасть им с водопада! И сдохнуть! Когда вы заезжаете в чужую волну турбуленции, вы к ней прицепляетесь. Чаще всего волна заканчивается неожиданно, и вы врезаетесь рядом в лежащий объект. Мичуринские мандавошки. Нельзя даже делать какие-то трюки на некоторых прыжках. И голосовая озвучка ужасна. Sonic Riders. Нулевая гравитация. Та же игра, те же косяки. Графика стала лучше, но управление моушн-контроллером еще хуже. Управление на геймпаде оригинала. Ну вот оно. Еще две говёные игры про Соника, добавленных в набирающуюся кучу какашек.